Путин от взрослого техничного стана. <связывающего> было бы углубление, что у нас в этом помещении. Вот это вот так, мы вот уже загадили туда. Но в каком состоянии каналы вытяжные, все разобранные. Трубу вот, пожалуйста. Дальше шитовая. Тут вода стоїть на східна. Он не висоваєш туда вода в городе. Уровень води. Ні, це не труби. Я не думаю, столярка Тарас столянка. Не використовується тут. Ремонт на дільниці. Сбор хлама. одна дорожка, где люди ломают ноги. два года назад я лично сломал ногу. Дорожка, она вся разбита. Инвалиды, пенсионеры, все ходят по этой дорожке. Проблема, том, что вот это не всегда можно бо мы будем его ломать вигляти акценту. На не я мы земли, мы вещебный, не знаю, что Дуже печально. все зремонтований будинок знову Фасад зроблений гарно. Дальше. решетка прогрела. Света нет. Пицца. Вырываем все элементы Видно, что тут ничего не рубилось. А уже ржавее рассыпается. Смотрите, какая замечательная ливневка. Тут, по-моему, дождя не надо дожидаться. нету решетки и оно полное, что здесь, что там, вот сюда можно, вот, чтобы видно было. По ведру воды на месте сломался. Подъезд облупленный, подивиться, не крашено ничего, не ровно. Торчит арматура, все рассыпается. Светло так само нема, Двері хочемо по леві, а гуляють. Оце вже палець каргу з горками. Там же йожики живуть. Це теплопункт нашого будинку, який має бути закритий. Батарії холодні вже, мабуть, років 15 вже ніби тут не гріха. На поверхах так само. Стороннім вхід заборонено. Хтось ногою відкрив і двері стоять. А тут починається найцікавіше. Заходьте сюди, щоб було видіше. Що У нас нормально Ось дивіться, такі труби йдуть під всім будинком. Не мінені, кущі, навіть їх виверить не намагаються. вентиля, вот выходы особенно, где какие вентиля, как можно буду спускать нормально, чтобы у людей... Вот, вот уровень воды. Вот. Иногда было и выше. Но средний уровень, вот мы отмечали, метр. Частота, вот вообще. Каждый день убирается мусор. Видно, подъезд подъезде сделано тоже вот пол. Лет 15 назад для тепла, для сохранения, кто назад и не поставил. Пока так и живем, со мной Здесь самое более-менее, но тоже света нет постоянно. Козырек тут прогнил, что он вверх вообще не крашен, деревья растут на козырке. Тоже все бито, поломано. Лавочки тоже, видите, в дороги уже туда закинуто на строительного мусора два команды, оно все там буборится, утрамбовывается. с детьми, с колясками ходят по этой дорожечке, по одной единственной. дерево в конце дорога по 45 градусов уже дорожка стоит и не пройти, не проехать, только по асфальту идти, по проезжей части как люди ходят. разбитый подъезд, тоже люди сами латают, латают периодически. то же самое. Вот рассыпается все. Изнутри вон все уже поклеено, переклеено, открывается. Ну, краска вся облуплена, сам понятно, что света также нет. Ни в одном подъезде нету света на подвала которые не можем найти владельцы непонятно кто там живет и что она закрыта стоит у нас сюда доступа нет а также как мы заходили с той стороны но там только до второго подъезда отсюда отсюда до тоже до второго подъезда. осенью песок взяли в песочницу недолго думая когда пошли жалобы что песка нет рано утром два дворника сгребли вокруг песочницы насыпали кучу гору сфотографировали это, отправили в контору. Ну вот оно видно даже, даже сейчас. Что там выбран песок. Она стоит с одной стороны справа, особенно видно. Ров вокруг. Они выбрали, все заложили, и все, песок есть, что вам еще надо. Это мы загородили от машин. До гаража, видите, заборчик металлический. Вот это я уже ставил в с ребятами, чтобы машины не заезжали. Все равно дети катаются на нем, дорожки ломают, но машины уже не заезжают. Вот здесь хотим озеленить, поставить пару лавочек, чтобы было много цветов, пару деревьев добавить. Чтоб, ну, хоть двор какой-то был негодюшник.